Добрий ранок. сьогодні ми розглядаємо одвічну тему батьки і діти, але будемо дивитись лише в одному ключі: дорослі діти, підлітки і батьки у середньостатистичній сім'ї про те, як вони не можуть знайти взаєморозуміння один з одним. І нам в цьому допоможе розібратись сьогодні тілесно орієнтовний психолог Наталія Малярова. Добрий ранок, добрий утра для Добре. початку. Я хочу, щоб ви пояснили, що таке тілесно орієнтовний психолог. Телесно-ориентированная психология работает с проблемами человека через его тело, потому что тело — это отражение нашей психики. Любые наши эмоциональные переживания, как позитивные, так и негативные, они откладываются в нашем теле определенными блоками, зажимами на физическом теле. Могут, как говорится, орган какой-то начинать болеть, если неправильно прожиты эмоции какие-то, то есть скажем так, если человек переживает гнев, он постоянно в гневе находится, то может быть болеть печень. То есть скажи мне, что у тебя болит, я скажу, какие у тебя проблемы. Это что-то связано психосоматики, так я понимаю? Да, да, они очень взаимосвязаны. Наша проблемами. тема – батьки и дети. Как, на вашу думку, нужно жить дружно для того, чтобы не возникала проблема? Самый основной критерий дружбы в семье это взаимоуважение, взаимопонимание. И самое главное, чтобы родители понимали, что ребенок это не его собственность и не солдат в армии, который должен выполнять указы и приказы, что человек маленький все-таки это уже личность со своим характером, со своим мировоззрением, со своими желаниями и со своими взглядами на те или иные вопросы. Поэтому нужно для того, чтобы был мир и взаимопонимание в семье нужно всегда слышать своего ребенка что он хочет и на всякий случай его конечно можно будет корректировать для того чтобы человек наш наши дети выбирали правильный выбор какие на этой повише проблемы выникают самые основные проблемы типовые проблемы которые идут во взаимоотношениях, это естественно не воспитание, вот. то есть это не развитие своего ребенка, не помогать ему развиваться, а именно воспитывать, указывать что ему делать, во сколько ему вставать, чем ему сегодня заниматься с утра до вечера, ну, то есть вот э, такие вот я родитель, то есть я генерал, я взрослый и я больше тебя понимаю, так, поэтому делай то, что я тебе сказал, ну такие вот назидания. Дуже знаменит для каждого проблемы. Не питання, як з ними справитись? Ось вони виникли. У когось вони бувають, ну не яскраво вираженими. Тобто, там, мама, я не хочу в цей час вставати. А в когось доходить до просто криків, скандалів. І як з цим боротися, як це вирішувати? І чи вирішувати це через крик? Когда родитель кричит на своего ребенка или поднимает руку, он подписывается в собственном бессилии и непонимании этой ситуации. То есть он на корню рубит свой авторитет перед своим ребенком. А в этот момент родитель опускается до уровня ребенка, вспоминая, каким он был тогда. Да, когда вот со своими родителями общался, он не мог проявить свои желания, сказать родителям то, что он хочет в свое время. И вот сейчас получается, когда уже этот ребенок вырос в родителя, вспоминается вот на внутреннем этом состоянии, вспоминается вот то, что он прожил в своем раннем детстве, uh -huh. не мог справиться с ситуацией. И вот сейчас он не справляется с тем, что ребенок отказывает исполнять указания своего родителя, а родитель тут не знает, что делать, иначе начинает, конечно, кричать. Нужно всегда выяснить, а почему ты не хочешь это делать. Зайти, как говорится, в глубь души своего, своего ребенка и понять, почему он не хочет сейчас в 6 часов утра вставать, именно в воскресенье, когда можно позволить себе отдохнуть. А лишь бывает такая еще важка справиться с эмоциями, и тогда это уже, мабуть, наступный пункт. То как справиться в таком случае с эмоциями матери, батьку, как-то надо себя зупинити, правильно? То как это можно заработать? Зупиняться себе? Перво-наперво замолчать и выйти из комнаты, пойти попить водички холодной, посидеть несколько минут, успокоиться, не думать о той проблеме, которая вот о том конфликте, который начинает сейчас уже развиваться, не думать, а подумать о себе, потому что если хочешь изменить мир Почти его не возьмя, невозможно его изменить. Только себя с начинаем себе. с себя. Поэтому попить водички, успокоиться, дать себе расслабиться и только, когда уже успокоился, принять позицию ребенка, посмотреть на него другими глазами, так подойти к нему и вызвать его на откровенный разговор, чтобы он рассказал, почему это происходит. Потому что вот именно подходя к своему ребенку, сказать, любимый там, дорогой, назвать его по имени, обнять. Ты знаешь, не хочу я выходить сейчас на конфликт, но я не хочу этого, потому что ну, ненормально будет. А, а хочу разобраться, понять тебя, что ты хочешь. И как в такому выпадку быть детям? От, сторону батькив мы разумели, им треба успокоиться, быть uh -huh. с з то с думками, а детям. Он и шташная эмоция, им же шташная понравится. Я бы детям порекомендовала сделать следующее. Если видят, что родитель начинает злиться, неадекватно себя вести по отношению к, ним, к, к нему, соответственным образом также э, тоже разойтись в разные комнаты, потом рассказать отцу, рассказать матери, то есть дать им понять, ведь не каждый человек, не каждый родитель может читать мысли своего ребенка, не может догадываться, а лучше родителю рассказать что внутри творится. И тогда, конечно, конфликты будут исчерпаны. И сказать, например, почему он сделал это, почему он так хочет. Конечно. Так само нужно батькам, то есть находить спильную мову. Но процесс. Это очень сложный процесс. Объясню почему. Потому что родители привыкают к тому, что дают указания, начинают воспитывать своего ребенка, что крайне категорически нельзя делать. Ребенка нужно развивать, найти у него те качества, которые помогут этой личности вырасти и проявить себя. Для, для счастья, чтобы у него сложилась семья, чтобы у него хорошая работа была, чтобы он мог делать то, что, то, что ему нравится, то, что он любит. Труд. Это очень большой труд. труд. И я всегда своим клиентам говорю: развивайте, забудьте слово воспитать, воспитываем, а перейдите на слово развивать своего ребенка. И себя, и свою дитину. Это однозначно, потому что развивая своего ребенка, взрослый родитель, он развивается сам. И дитина выросла, уже час текать из дому И вот на вашу думку, когда самое и час текать из дома? Хорош... Какой это должен быть век? Яночка, хорошее слово, тик, бежать из дома. Ам наверное, ближе будет не бежать из дому, а становиться уже самостоятельным, брать ответственность на себя. Хотя вот по поводу ответственности, уже ответственность на ребенка нужно перекладывать, не забирать родителям ответственность, а перекладывать детям уже с маленького, с маленького возраста, чуть ли там не из грудничков. И за, а, из -за этого а, век, когда час уже конечно, начинает Конечно, конечно. Один ребенок, он в 16-17 лет уже готов начинать самостоятельно действовать, самостоятельно жить. А, а, в 30, а, не 30, не 30 лет, в 40 лет бывают такие, что держатся за мамину юбку и звонят, приезжают, что делать, помоги, пожалуйста. То есть, вашу <как> думку, сейчас часто практикуют похит до психолога? Чи чи це потрібно, якщо розумієш, що сам не справляєшся? Чи потрібно идти до психолога? Чи все ж таки слід о, старатись, намагаться, зробити самому? Знаете, к сожалению, в наше время психология, ну, не очень сильно развита, и люди порой не могут выйти сами из таких ситуаций. Я рекомендую обращаться к специалисту, пусть это будет хотя бы хоть разовый поход, разовая консультация для того, чтобы понять, разобраться, для того, чтобы специалист направил в нужное русло, подсказал, что делать, и, возможно, и конфликт будет исчерпан. Дякую вам. Я сподіваюся, що батьки ми не заглиблювалися в теми, так, досить зверхньо про це поговорили, але, думаю, це буде певний поштовх для батьків зрозуміти дітей і дітям, намагатись зрозуміти, поговорити з батьками. Я вам дуже за це вдячна. Ми, я сподіваюся, наступного разу зможемо поговорити про тілесно орієнтовану психологію. Це окремий напрямок, і ви нам розкажете секрети. Дякую вам, пані Наталі, що ви нас завітали. Спасибо. Тож прислухатись один до одного, будьте вдячні за те, що маєте, і намагайтесь спілкуватись, адже відкрита, щира розмова робить дива. Бажаю вам гарного ранку. Ми продовжуємо.